Сейчас я расскажу, какая, какая коклюшка за что она будет отвечать. Так, у нас 4 коклюшки. Они в работе все у нас участвуют. Значит, две коклюшки у нас будут боковые. Одна будет, одну мы будем держать в правой руке, другую в левой. Эти коклюшки боковые необходимо держать определенным способом. Когда у вас гарантированно будет получаться ваша насновка. Мы берем, допустим, начнем с правой руки, да? берем правую коклюшку, зажимаем ее между указательным и средним пальцем. Ваши безымянный и мизинец, они будут упираться в валик. То есть вот безымянным и средним мы как бы натягиваем эту коклюшку. То есть поставьте так, Руку, чтобы упиралась не только вот пальцы безымянный и а, мизинчик, но и вот ладошка, ладошка, да, вот она у нас тоже была на валике. А, мы держим так, чтобы вот указательный, средний, держали коклюшку. А большой пальчик у вас был свободный, это необходимо будет для, для того, чтобы вы помогали перемещать коклюшки. То же самое мы выполняем, будем выполнять и на, на, левой, на левой нашей коклюшечке. То есть мы в тот же способ зажимаем между средним и указательным пальцем. Безымянный и мизинец мы, мы их кладем на валик. Упираемся еще дополнительно ребром ладони в валик. А большие пальцы у нас свободны. Значит, наши боковые клюшки правая и левая они должны быть всегда ну, практически всегда натянуты и э, натянуты они между собой то есть между собой они должны составлять на ну, приблизительно пускай скажем так 90 градусов угол то есть должен быть угол не узенький не слишком широкий но вот э, в районе 90 градусов скажем так то есть у вас э, вот такое вот положение рук когда одна каклюшка правая вот правой упирается держится вы должны это вот э, действие ну, потренироваться так вот держать руки я вам очень советую так держать руки потому что мои ученицы те которые мы уже на практике с которыми я работаю пробовали самостоятельно там как-то вот держать как но для начала я всем советую держать так руки, и это помогает сразу научиться выполнять эту насновку правильно. То есть быстрее вы научитесь. Значит, вот у нас две боковые коклюшки. Две. Одна коклюшка у нас будет висеть посередине между двумя этими боковыми коклюшками оно всегда будет висеть вдоль валика, ну, практически она не будет перемещаться. А еще одна, вот четвертая коклюшка, она у нас будет ходовая и будет ходить, обвивать с собой все вот три наших основных коклюшки, боковую и боковую среднюю. Эту ходовую я вам рекомендую для начала как-то вот отметить. То ли взять каплюшку другого цвета, если у вас есть, или взять цветную ленточку, обкрутить вокруг каплюшки резиночку цветную. Вот. Ну, всячески пытаться как-то выделить эту каплюшку, чтобы вы на начальной стадии, когда вы только обучаетесь, вам это помогло не запутаться, где же у вас ходовая, где же у вас просто боковая или средняя. Итак, приступаем мы к нашему плетению. Как я уже сказала, две боковые мы будем держать в такой способ. Да, вот. Средний у нас будет висеть посередине. Начинаем плести мы с того, что мы выполняем полный заплет. Плести, перевить, плести. Так. Ну, вот у меня это ходовая. Она оказалась в другом месте. Я ее сейчас переведу туда, куда она необходима, а потом расскажу, как ее переводить. Значит, старайтесь вашим, когда вы начинаете, только вот начинаете работу, чтобы длина, длина нитей на коклюшках была не сильно длинная. То есть длина была маленькая. Это вам поможет держать ваши нитки, ну, вы, вы сможете их просто контролировать. Значит, начинаем мы с того, что ваша ходовая нить, коклюшка, она должна располагаться в середине, возле правой коклюшки, вот в правой части, возле правой боковой, да, внутри. Начинаем с того, что мы выполняем два перевива. Раз, два перевива всегда влево. Так, чтобы у вас ходовая вот ваша, она оказалась внутри. Как только вы выполнили перевивы, вы фиксируете вашу боковую коклюшку на валике. То есть вы ее натягиваете так, чтобы у вас практически ваша вот ходовая она повисла повисла на этой натянутой э, ниточке. То есть вот мы сделали перевивку и зафиксировали нашу нитку. Вот она. Дальше э, наша ходовая, когда идет влево, влево, она идет под средней э, коклюшкой, которая у нас висит посередине, доходя до левой коклюшки мы выполняем опять два перевива. Раз, два. То есть так, чтобы ваша ходовая, вот она, она оказалась опять внутри, ну, внутри между коклюшками. Боковая оказалась сбоку. Как только вы выполнили здесь, на этой боковой перевивы, вы фиксируете эту коклюшку. Вот она, вы ее зафиксировали, ваша нитка повисла, ваша вот ходовая она немножко даже провисла, а э, ваша э, боковая, вот левая, она натянулась. Все, вы ее зафиксировали и этой рукой вы больше не машете, не передвигаете, вообще не двигаете. Вы, по-моему, можете опустить вот правую и э, передвигать вашу ходовую. Уже свободной рукой. Но ту, которую вы только что проклели вы ее зафиксировали, вы ее не двигаете. Это главное. Итак, когда у вас ходовая оказалась внутри, мы идем вправо. Когда идем вправо, ходовая идет над средней коклюшкой, ниткой. И вот она оказалась возле, возле правой коклюшки. После правой мы выполняем два перевива. Перевив влево. Раз, два. Как только выполнили перевивы, мы опять фиксируем теперь правую коклюшку. Мы ее натягиваем. А левую можем отпустить. Вот мы уперлись нашей коклюшкой, натянули. Зафиксировали руку. Эту я могу бросить. Вот правую, левую я бросила. А правая у меня не двигается. Все, она вот у нас намертво стала и держит нашу боковую правую каплюшку. Так, вот у нас ходовая оказалась внутри. Идем мы влево. Влево, как я уже сказала, идем под средней. Под средней каплюшкой. Дошли до левой стороны, до левой боковой. И выполняем два перевива. Раз. Два. между двумя этими коклюшечками. Как только выполнили перевивы и увидели, что наша ходовая уже внутри, мы натягиваем нашу боковую левую. Вот мы ее натянули, зафиксировали. Важно, зафиксировали, ею не, не двигаем. И теперь можем э, переносить нашу ходовую вправо. Вправо идем, мы идем над средней коклюшкой. Вот мы дошли до правой коклюшки. И выполняем опять два перевера. Раз, два. И опять фиксируем нашу, нашу коклюшку. Мы ее фиксируем. Вот я ее уперлась, да, и стою, не двигаясь. Наша ходовая на внутри. Ее необходимо перевести теперь влево. Идем влево. Когда идем влево, мы нашу ходовую пропускаем под средней коклюшкой. дошли до левой стороны, левой э, боковой, и выполняем с ней два перевива. Раз, два, так, наша ходовая оказалась внутри. Мы фиксируем, фиксируем нашу левую. Вот я уперлась э, и, и ладошкой, и э, руками. Ну, в общем, вы должны зафиксировать вашу каклюшку, чтобы э, она не двигалась. Ваша ладошка, она должна быть повернута на валик, да, вот она не должна вот так э, открытой быть. Э, ну, должна вот э, попробуйте зафиксировать, найти удобное положение, так чтобы у вас эта рука не двигалась. Вот мы ею и не двигаем. Так, мы выполнили два перевива. наша ходовая она э, из-за того, что она ходит, она очень быстро расходует свою ниточку, ее необходимо иногда э, удлинять. И бывает так, что когда мы начинаем удлинять, мы стягиваем вот сбоку эту ниточку. Для этого вы должны наступить да, пальчиком на нитку или даже на вашу основку свободным пальчиком так чтобы зафиксировать да ее вот нитку прижать к валику и чтобы она не стягивала в этом месте но вы попробуйте самостоятельно уже потом как бы, по-разному разными способами удлинять эту ниточку итак мы идем влево вот у нас ходовая мы идем влево Извините, вправо, мы идем вправо, мы э, вправо идем над средней нашей коклюшкой дошли мы до правой боковой. Теперь с правой боковой выполняем два перевива. Раз, два. Как только выполнили эти два перевива, мы сразу же фиксируем нашу боковую, э, правую, левую можно уже оставить в покое. Мы фиксируем нашу правую коклюшку. Вот я уперлась, да, вот она натянулась наша. Важно это натяжение. Так, а наша ходовая она вот внутри. Идем влево. Влево мы идем под средней коклюшкой. Вот она дошла до левой. А в это время все у нас вот правая до сих пор натянута. И выполняем перевивы. Перевив влево всегда у нас. Перевив с левой коклюшкой. Раз, два. Как только она оказалась внутри, мы натягиваем нашу левую ниточку, левую коклюшку. Упираемся в валик. А правую ручку можно освободить для того, чтобы помогать переводить нашу ходовую. Вот ее нужно вести теперь вправо. Вправо идем над центральной коклюшкой. Доходим до правой нашей э, коклюшки и выполняем два перевива. Раз, два. Только мы выполнили два перевива и увидели, что ходовая оказалась внутри э, наших коклюшек. Мы фиксируем нашу нитку правую, правую коклюшку, зафиксировали ее, уперлись, да. И можно переводить нашу ходовую но с помощью уже следующей руки, не правой. Правая у нас не двигается. И мы идем влево нашей ходовой. Идем влево под вот средний. Снизу средний, да, ниточки. Дошли до левой стороны. Выполняем два перевива. Раз, два. Только выполнили перевив. Опять фиксируем. Фиксируем нашу руку. Так. Увидели, что наша ходовая в середине наших коклюшек, в середине, боковая сбоку. И мы вот идем этой ходовой вправо. Вправо идем над средней. Дошли до боковой правой. И выполняем с ней два перевива. Раз, два. Только выполнили перевив, сразу фиксируем. Вот. Сразу фиксируем нашу коклюшку. Вот она натянута у меня. Я уперлась, она натянута. Наша ходовая внутри идет влево. Влево идет под средней коклюшкой. Дошла до левой. Выполняет с левой два перевива. Перевивы у нас влево. Не путаем. Только выполнили перевивы. Увидели, что ваша ходовая внутри вы фиксируете коклюшку вот левую. Зафиксировали, натянули эту нитку и можем правой рукой свободной переводить нашу ходовую вправо вправо идет на средней нашей линии старайтесь чтобы ваша ходовая вот ниточка она была не сильно натянута если она будет у вас очень сильно натянута вы ее будете дергать у вас просто будет сжиматься вот ваша так итак вот мы над средней коклюшкой дошли до правой коклюшки. Выполняем два перевива с правой коклюшкой. Только выполнили, сразу же натянули. Так, теперь э, идем влево. Влево идем под средней коклюшкой. Дошли до левой э, боковой. Выполнились выполнили ней два перевива. Раз, два. Так, внутри у нас оказалась наша ходовая мы фиксируем левую коклюшку боковую и идем теперь вправо переводим нашу ходовую вправо вправо идем мы над средней нашей э, коклюшкой дошли до правой так и выполняем с правой два перевива раз два только сделали мы перевивы сразу же фиксируем вот мы зафиксировали нашу э, боковую и выполняем перевод ходовой влево идем влево на под средний под средний дошли до левой клюшки выполняем два перевива влево так зафиксировали если у вас вы видите что немножко ходовая стянулась в этом месте можно развести две, две пары вот две, извините, коклюшки левую и правую боковую в сторону. Так, вот у нас ходовая в середине, идет вправо, вправо идет над средней, дошла до правой коклюшки. Выполняем два перевива с ней, раз, два. Выполнили перевивы, сразу зафиксировали. Идем влево, влево под э, центральной поклюшкой под центральной ниткой. Дошли до левой поклюшки, выполняя с ней два перелива. Так, увидели, что ваша ходовая внутри. Зафиксировали вашу левую боковую. Можно чуть-чуть удлинить вашу ходовую. Да? Так, идем вправо. Вправо над средней ниточкой с правой боковой мы выполняем два перевива. Фиксируем правую боковую. Идем влево. Влево идем под средний центральный. Выполняем два перевива с левой. Фиксируем. И идем вправо. Вправо над средней. Выполняем два перевива с боковой правой и опять фиксируем идем влево под средний выполняем два перевива с левой коклюшкой и смотрим у нас уже тут заканчивается наша э, носновочка да вот точка накола вы видите ее и нам необходимо уже завершать нашу э, насновку ну завершается она как? Она просто сужается вот этот угол. У нас становится все меньше и меньше между двумя боковыми клюшками и сводится к минимальному. Да, вот она стягивается. Для начала я вам покажу просто как ее стянуть до да, к вашей точке. То есть мы выполняем несколько вот ровный, ровный участок да, этого вашей насновки. Вот право два перелива лево два перелива вот такой вот делаем такую колбаску да вот длинненькую и потом можно еще одно сделать То есть у нас видите ниточки они немножко вот на э, одном уровне не растянуты в стороны а вот они параллельны друг другу и мы как бы сейчас мы боковыми мы подтягиваем их вверх вот чуть-чуть а когда ваша ходовая вот она ходовая оказалась возле правой коклюшки мы ее не перевиваем а берем по чуть-чуть стягиваем вашу ходовую мы ее просто тянем боковые вот они натянуты тоже немножко да вот они держат форму но ходовую вот мы чуть-чуть стягиваем вот она ходовая мы ее стягиваем больше чем все остальные я вам сейчас показываю способ который э, самый быстрый как закончить вашу основку потому что ну, для начала вам будет очень сложно вывести вашу насновочку прям ровно ровно э, к точке накола. То есть если вы видите, что у вас случился резкий переход, да, вот на вашей э, вашего листика этого к точке накола, можно еще расплести дополнительно и вот попытаться еще несколько сделать кругов, да, вот обвитий вашей ходовой вокруг. И когда уже свести нам будет более аккуратно в зависимости от того как резко вы будете разводить вашу основку в сторону потом сужать дергать вашу ходовую из-за этого у вас будут получаться вот такие вот как бы ребрышки они выглядывать будут такая как елочка будет появляться вот мы начинаем нашу насновку я покажу вам более возможно в ускоренном темпе как она должна быть ваша насновка а потом еще раз покажу более медленно как мы все-таки шаг за шагом опять будем ее выполнять немножко ближе И вот у меня ходовая. Если она у меня где-то оказалась сбоку, я ее перевожу э, таким же способом, чтобы она оказалась внутри. Если вправо идем, да, мы над средней. И вот она у меня уже в той стороне, где мы начинаем наше плетение. Два перевида. То есть я все равно держу вот две каклюшки э, натянутые, иногда я бросаю, ту, которая мне не нужно тянуть. Но угол у вас должен сохраняться. Необходимо, чтобы ваша ходопая была ну, чуть длиннее, наверное, чем все ваши остальные боковые центральные крышки Она была более свободная, не стянутая. За центральную тоже ее ну, необходимо эм, дергать так как она является осью вашей насновки, и вам необходимо эту ось выравнивать. Но ну, время от времени вы должны за нее как бы дергать тоже. Так вот я нашла до точки накола. Вот моя основочка вот, без булавки. Ну, вот так вот получается. Для того чтобы ее зафиксировать, ну чтобы она у вас не расплетала, можно взять две пары левые две пары, не две пары, а две коклюшки, извините, две коклюшки левые, чуть-чуть удлинить и завязать между собой узелок. Этот узелок мы подтягиваем до верха и затягиваем, но не сильно, чтобы не становить нашу основу. И все, она у вас не будет распускаться. Вот она зафиксировалась, она такая останется. Так, начиная новую настановку, мы укорачиваем нашу э, ниточку, чтобы удобно было фиксировать все, держать, натягивать. Потому что самое обидное в насновке, что расплетаются и удлиняются, почему-то боковые. Боковые наши коклюшки, наши ниточки на коклюшках, на боковых. А ходовая, та, которая должна быть у нас свободная и чуть длиннее, она постоянно становится все короче и короче. То есть все происходит наоборот. Ну, у вас это не должно волновать. Боковые у нас, они удлиняются, скорее всего, за счет того, что мы их ну, вот, бросаем, перекидываем, дергаем, натягиваем. И нитка вот сама по себе она освобождается быстрее. Так начинаем с того, что выполняем полный заплет, сплести, перевить, сплести. Так, боковая у нас оказалась с левой стороны, я ее перевожу в правую э, нашим способом, то есть ходом.